Всем добрый день из Черного моря, ребят. Для тех, кто говорит, что не бывает черноморских акул, ребят. Пожалуйста, вот вам живой катранчик. Настоящая акула, ребят, Черного моря. Вот так вот они выглядят. Вот здесь у него есть особо опасный шип, которым он может ударить жертву. Так, вот у него один шип, вот у него второй шип. Собственной персоной, ребят, акула черноморская именуется катран. Отпускаем его, ребят, в естественную среду обитания. Пускай идет, живет. Пока, акуленок, туруруруру. Живи.